Педант — это 144 сервисных центра по ремонту техники Apple в России. Для нас очень важно отношение к клиентам, поэтому мы следим за качеством оказываемых услуг. Мы работаем с запчастями высокого качества, сохраняя самые низкие цены. В комфортной зоне ожидания вы можете наблюдать за ремонтом, который делается на ваших глазах и занимает максимум 20 минут. Все наши мастера проходят профессиональное обучение в Москве. На любой ремонт мы даем гарантию до 3 месяцев. Pedant.ru. Быстро и надежно.